І у нас у гостях графолог Андрій Трошенко. Доброго ранку. Доброго ранку. сьогодні ми будемо говорити про почерка, точніше про те, як за нахилом літери їхньої форми можна розпізнати характер людини. Про це детально у студії. А поки що давайте подивимося історію нашої героїні. Ки існує почерків, стільки й характерів в цьому переконані психологи, оскільки за нахилом літер, їх розміром та натиском руки можна чимало розповісти про людину, але не про цю білявку, оскільки вона одночасно пише і лівою, і правою, тож і почерки різняться. Ользі Палій, 27, вона юрист. До школи дівчина прийшла шульгою. Її одразу перевчили писати правою. А от коли вступила на юридичний щоб полегшити навантаження на праву руку, писала лівою. А я почала писати, пробувати лівою рукою вести конспекти. І у мене вийшло так. Я могла і правою рукою вести конспекти, і лівою рукою. Почерк, в общем, різний, але особливості, які є, вот, наприклад, в букві Б і в букві Д, вони однакові, виходить, що в той, що в той руки. У те, що через почерк можна охарактеризувати людину. Оля вірить, адже на юридичному сама вивчала такий предмет, як почеркознавство. Був навіть випадок, коли викладач тестував почерк Ольги. Цей ну, Знаки, говорить, дуже упрямо якийсь. Учитве, що я по знаку Зодіака Овін, і це було в саме найябло, можна так сказати. Чи дійсно почерк так точно відображає характер людини? На які особливості почерку звертати увагу, аби скласти повну картину, та яке значення має нахил літер і їх розмір. Конечно же, с развитием электронной почты все больше мы стучим по клавишам, но некоторые продолжают с удовольствием писать письма от руки. Это, как мне кажется, очень романтично, но оказывается это еще и практично, потому что можем узнать, с кем мы имеем дело. Действительно ли по характеру по почерку можно определить характер человека? Действительно, по почерку можно узнать многое о характере человека. Более того, по почерку можно узнать отношение человека происходящему в его жизни и что немаловажно отношение к конкретному человеку. На что сразу надо обратить внимание, если мы говорим о почерке, сколько вам нужно? Две буквы или, например, три слова или четыре предложения? Ну, для полноценного анализа почерка будет достаточно не менее десяти строк, написано на У -у -у. формате А4 без ну, разлинейного, У -у -у. чтобы было видно наклон почерка и так далее. В таком случае можно уже будет анализировать. По времени это занимает беглый анализ ну, от 30 секунд. То есть мне достаточно будет 30 секунд для того, чтобы ознакомиться с почерком и провести его анализ. Если вернуться к нашей героине, она пишет и правой, и левой рукой. Это уникальный случай или это ни о чем не говорит? И в принципе мы можем точно так же, как о правшей, так и о левшей говорить, что вот этот человек склонен к тому, к тому, к тому. Расскажите о героине. Ну, э, на самом деле это скорее уникальный случай, потому mm -hmm. что встречаются достаточно редко люди, которые умеют писать и правой, и левой рукой. Это говорит о том, что у них хорошо развита как левая, так и правая полушарие. Но, тем не менее, при анализе почерка это существенно э, значение не имеет, так как при анализе э, левши э, почерк необходимо смотреть в зеркальном отражении. То есть для правши с правосторонним наклоном почерка это для левши – левосторонний наклон почерка то есть зеркальное отражение хорошо тогда как анализировать на что мы обращаем внимание на форму букв на возможно ширину которая есть между буквами на наклон на что расскажите ну анализи... э, обращаем внимание абсолютно на все и на завитушки на запятые У -у -у. на знаки ударения наклон почерка сцепка в почерке огромное значение имеет форма той или иной буквы так как буква Определенная буква отвечает за определенную черту характера, так как, к примеру, буква Д отвечает за то, как человек себя ведет в деле, в работе проявляет, насколько он педантичный, mm -hmm. проявляет ли он эмоции, ну, подкрепляет ли он эмоции при выполнении той или иной задачи? Необходимо ли его заставлять работать, или он инициативный? То есть вот эта одна буква говорит о таких вот критериях. Если говорить о размашистом почерке, о чем символизирует такое описание? Размашистый почерк – это человек, который хочет, чтобы на него обратили внимание. То есть у него достаточно большие буквы, более открыт. Чем меньше почерк, меленький такой, тем угу. человек более, ну, скажем, скрыт. Я хотела бы у вас узнать: не профессионалы может Бегла исходу, определить, кто перед ним и на что стоит рассчитывать, общаясь с человеком. Потому что, имея огромный опыт, как у вас действительно 30 секунд хватит. Я, если хочу определить, например, вот мне интересно, как мой напарник мне кажется, он уже там пишет. Да что я могу узнать о нем? Давайте подойдем к нашему флепчату, и мы посмотрим, что он уже написал. И вы поможете мне определить, собственно, характер. Вот Слипший эксперимент. Пожалуйста. Добрый день. Так, ну напишу сейчас. Просто. Марина кажется, для надо что он, в принципе, а, Марина Леончук, Ведуча, сніданку, з один плюс один. Все, я написав. Прошу. Дозвольте, давайте я На дряпах. Що на дріпа? Що ви да, розглядаєте? Е Первое, на что необходимо обращать внимание при анализе почерка, и я не, не анализирую почерк, когда э, этой буковки нет. Это буковка R. R, Е у нас. Да. Эта буква, она одна из самых важных и главных, она отвечает за стрессоустойчивость, пробивные качества человека, за то, насколько он сможет дать отпор. Что можно сказать? Да. Про а, у вас а, очень хорошая стрессоустойчивость, вы умеете накапливать энергию и в нужный момент ее разряжать. А я вот по цели. Это, а это а, петля у вас в форме ланцетки, то есть она вот, видите, вот такая. То есть uh -huh. вот, а, именно вот такая форма петли говорит о том, что вы умеете аккумулировать энергию свою. А что а он не умеет? Давайте определим по почерку. Он не умеет доводить... Ну, умеет, что скажешь. Почерк у вас хороший, вы достаточно гибкий человек. Умеете находить выход из многих ситуаций, вас тяжело загнать в угол. Но о других моментах, скажем, вы часто бросаете дела, не доводите их до конца. То есть у вас есть ряд недоведенных дел. Это буква «Д». Петля у вас ну, скажем, вы бросили ее, не довели до конца. Ага, ну это. Андрей, вот что... смотрите, у него ровная строчка. а Есть строчки, уходят вверх, есть строчки, уходят вниз. О чем это говорит? Пессимизм и оптимизм. Вверх а строка gravitон… пошла как просто. оптимистично, человек заряжен энергией, вниз ушла, ну, соответственно, негатив. И вы знаете, что меня еще очень интересует? Вот он это называет своим автографом. Как по автографу, и в принципе по подписи можно определить, хоть что-нибудь, это что? Ну, он говорит... Ну, я, я так вижу. Он я так видит. Он так вижу. художник, он автор, он так видит. Расскажите, как по подписи можно тоже что-то... По почерк на самом деле очень мало информативный. Но у Анатолия Анатольевича это который, подпись, которая ну, вы принимаете достаточно быстрое решение. Mm -hmm. так, mm -hmm. вас ну, достаточно это главное, что Ну, действительно, такие маленькие детали, я никогда на них не а теперь буду знать, что это значит. Да, буду, в общем, просить Анатолия, чтобы он дописал до конца этот почерк и узнаю, может быть, еще больше, потому что теперь у меня тоже есть такая возможность, кое-что я выучила. А я нагадаю, гостем нашей студии был графолог Андрей Трошечко, а с недавно